конкурс «Дети читают стихи» Терехова Арина. «Рождественская ночь» Ольга Гузова. В высоком зимнем небе тишина, все в ожидании чудного явления. Покой, необъяснимое смирение, все суета нам истина дана. В высоком светлом небе торжество, души нетленной праведной дороги. В прах обратятся лишние тревоги, останется лишь вечность, Рождество. Так каждый год и будет вновь и вновь вся звезда в безмолвии зимы, даря непобедимую любовь. Родился он, а значит, живым мы.